Як можно в з с компанией бахнуть два пива, а зранку бігати бегать в футбол, бо я не вывожу, ноги уже не те. <laughs> я думаю, ну окей, про це можу Я могу ему ответить, <laughs> если, если, если на самом -то деле ну, как бы, два пива, то, то ничего, на самом деле. И когда ты выпиваешь два пива, ну, мне кажется, для обычной да, ну это два бокала, это вообще практически ничего. Ты, если ты не идешь дальше газовать, mm -hmm. не идешь дальше продолжать, ты выпил два пива, покушал, спокойно лег спать, проснулся, но у тебя ни голова не болит. Но это как бы в Англии, везде в Европе. Yeah. Это yeah. обычная процедура, которая происходит вечером yeah. на самом то yeah. деле. И поэтому... Может, кому-то два пива, а то забагато, Да. Знаешь? Но для меня два пива, но это что, я не знаю, выпить две бутылочки воды, я не знаю. Улюбленная марка Е? Пиво. Пиво. Паулайнер, нефильтрованный. Ого, как давно? Это, ну, вот как начал, наверное, пиво пить. Ну, раньше другое пиво пили, когда там Ну я, я, не особо зарабатывали. Ну а балонь, угу. от ми любили. Було, виробник. Да, було соборне, угу. світле. Пацани, записуйте. Будемо <с дегустувати <с наступного світла. тижня.